Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодняшняя рыбалка обусловлена несколькими знаковыми событиями. Во-первых, сегодня у моего друга Гордея день рождения, так что, Гордей, с днем рождения тебя! Второе событие – это моя первая осенняя рыбалка в этом сезоне. Сегодня нас ждет джиг. Джиг для меня – это рыбалка всегда номер один. И третье событие – это испытание новой приманки, которая уже по сложившейся традиции будет представлена в январе месяце. Сейчас я не буду о ней ничего говорить, потому что буквально вот сегодня ночью был сделан пробник пресс-формы. По моей просьбе именно ночью ее уже вылили, чтобы она попала на сегодняшнюю рыбалку. Для меня это было очень важно, потому что сегодняшняя рыбалка будет с моим старым другом Сергеем Антоновым. Буквально год назад мы с ним тестировали на этой лодке, на этой воде Микки Мауса. Судьба у него сложилась, как мы все знаем, хорошо. Он полюбился многим рыболовам. И я очень надеюсь, что та новинка, которая сегодня первый раз попадет в воду, ее тоже ждет такой же успех, как и у предыдущей новинки. Ну а сейчас, пока еще солнышко не встало, мы отправляемся на судака, не будем терять время. Приехали на место, сейчас выставляемся на точку. Еще полная темнота, темно будет еще, наверное, минут 30-40, и мы сможем застать все времена, когда может клевать судак. То есть бывает, когда он клюет с утра в полной темноте, бывает на рассвете. И вот это вот ощущение, несмотря на очень короткий промежуток времени, оно, наверное, самое волшебное. А при ловле джигом всегда ждешь поклевку вот на каждой ступеньке. Каждый заброс, каждый оборот катушки – это ожидание поклевки. Ну а сейчас сделаем это. Ну что, поехали. Первый заброс. Первый заброс, как мы все помним, не должен нам принести рыбу, потому что есть суеверие, что после первого заброса, если ловится рыба, потом рыбалка будет никакая. Все равно мы его сделаем качественно, а там посмотрим. Ощущения у каждой рыбалки свои отдельные. То ли мы ловим поплавком, то ли мы ловим на фидер. Но почему одна из самых моих любимых рыбалок — это на джиг? Это потому, что вот ощущение поклевки, ну, мы не видим, мы его слышим, чувствуем, мы всегда сосредоточены и вот буквально кончиками пальцев ожидаем эту поклевку. И когда она происходит, ну, мы получаем необходимый выброс адреналина. Поэтому ловля на джиг, она, ну, вот как я ее называю, это ловля для офицеров. Вот она особо хороша. А вот и первый звоночек. Сережа получил уже свое удовольствие от поклевки. Ну и сейчас получает удовольствие от вываживания. Кто это у нас? Это у нас первый судачок. Не крупный, но хочу вас обратить внимание,
на размер приманки. Это X-Larva, которой еще нет в серии, 4,5 дюйма. И несмотря на свой большой размер, такой малыш ее атаковал. Справедливости ради хочу сказать, что вот такой крупный размер приманки, даже не крупная рыба, всегда берет очень жадно. Поэтому крупных размеров бояться не стоит. Вот уже начинает немножко появляться солнышко. Пока у нас в зачете одна реализованная поклевка у Сергея, был небольшой судачок. Но судак может, ну скажем так, если он летом может клевать в любое время суток, то осенью и подавно. Поэтому мы продолжаем ловить судака. Ну, не будет долго клевать, переключимся на окуня. Все равно свою порцию адреналина мы сегодня получим обязательно. Вот Сергей уговорил еще одного, но этот тоже небольшой, но вроде бы как немного крупнее. Не, ну немного крупнее, но взял очень жадно. Когда приманка в глотке, это хороший признак. Сработал, если я не ошибаюсь, яркий цвет. Это 24-й цвет. Несмотря на то, что активность невысокая, вот у Сергея уже вторая рыба на X-Larva 4,5 дюйма. Это та приманка, которая пока не выходит в серийное производство. Приманка, в принципе, делалась для американской рыбы, которая любит крупный размер. Наши рыболовы почему-то всегда боятся крупного размера. Ну, как показывает практика, несмотря на то, что вялый клев, вторая рыба достаточно жадно взяла приманку размером 4,5 дюйма. Так, ну что, мы провели здесь утро. Утро у нас прошло на реке Самара. Были мы вознаграждены двумя небольшими судачками, но судак это в первую очередь поиск. Поэтому сейчас мы будем смещаться на реку Днепр. То есть город Днепропетровск стоит в таком уникальном месте, где в одном городе есть река Рель, Днепр, Самара. И вот сейчас, как бы передвигаясь, мы обязательно найдем то, зачем приехали. Рыбалка с Юрием Петрашем. А вот под лодкой мы переключились на окунька. Ну, такой, как для окунька, неплохого размера, наверное, грамм 300. Вот. Судак молчит, поэтому пока разминаемся на окуне. Ну, такой неплохой окунь. А потом дальше будем проверять судака. А вот у Сергея тоже, по всей вероятности, окунек. Вот, ну, хочу вам сказать, что как-то чересчур рыба пассивна сегодня, потому что вот каждую рыбу приходится уговаривать. Вот хороший окунь, классного размера, вот, но не клюет он так, как хочется. Сейчас вот сработал лобстер 2,2 дюйма, очень пассивная рыба. Вот буквально приходится в рот засовывать приманки.
Это там учитывая, что мы знаем, что здесь есть рыба, поэтому хватает терпения делать вот очень аккуратные проводки. Но вот тех знаменитых ударов окуневых, судаковых пока мы не получили. Вот Сережа уговаривал и уговорил. Хороший. Очень хороший окунек. Клюет плохо, но размер хороший. Какой красивый. И опять сработал лобстер. Ну этот уже такой как бас прямо. Не будем его мучать. Пусть плывет. Опа, хорошая поклевка была. И такое ощущение, что достаточно неплохой окунек. Но сегодня его поведение очень странное, поэтому это даже судачок. Это хороший судачок, которого мы очень аккуратно вымучили. Опа, и сам отпустился. Вот так вот пришли половить окуня, а на окуневом месте, он такой бывает часто, хороший килушный судачок. Соблазнился на звезду этого сезона Микмауса в цвете номер 8. Невероятно, но факт. Вот в прошлом году у меня с Сергеем была аналогичная рыбалка, и активность рыбы тоже была аналогичная. И единственное, что нас спасло, это проводка. Проводка — это было волочение по дну с остановками. Так нам в прошлом году удалось поймать несколько хороших окуней. И сейчас, когда утром мы увидели низкую активность, перешли на окуня, активность выше мы тоже не увидели, перешли на проводку, вот именно вот это волочение, и вот время от времени получается поймать какую-то рыбу. Сейчас вот был пойман судак, ну такой, наверное, немного больше килограмма, но опять же маленькая приманка, волочение с остановками, очень пассивная рыба, надо уговаривать, но если вдруг вы попадете в подобную ситуацию, и вы уверены в этом месте, в том, что там есть рыба, вот надо набраться терпения и попробовать данной проводкой уговорить рыбу. Да. Так. У Сережи хорошая рыбка клюнула. Похоже на судачка. Вот вышло солнце повыше. И хороший судачок на окуневую приманку проснулся. Красавчик. Ну вот как видно, он давит бородой, потому что приходится его уговаривать. Ну такой судак, как
Для ловли в черте города очень даже ничего. Вот сейчас нашли опять небольшой столик, и, ну, буквально, наверное, 2-3 метра. И буквально вот проводка это по 5-10 сантиметров, аккуратные волочения с остановками. Ну, очень капризная рыба, очень капризная. Но, как мы видим, вот ее можно уговорить. Если вы знаете, что она есть, вот таким образом, вот еле-еле с остановками ждать, опять медленно передвигать, и он не выдерживает, если хороший силикон. Что интересно, вот перед этим Сергей поймал окуня достаточно яркой окраски. Обычно окраска рыбы зависит от места, где он находится. А здесь практически в одном месте рыба разной окраски. Несмотря на то, что сейчас идеальная погода, штиль, слышно каждую ракушку, каждое движение. Вот еле-еле можно почувствовать поклевку и уговорить даже такого некрупного окуня. Ловля сейчас идет только на проверенные приманки. Одна из них это X-Larva. Вот опять, казалось бы, хороший окунь должен жадно брать. Он-то и берет жадно, но поклевку невозможно почувствовать. То есть ты просто чувствуешь, что приманку сложно оторвать от дна, делаешь интуитивно подсечку, и такой красавец оказывается уже там. Вот, казалось бы, приманка глубоко в пасти. И не маленькая приманка, как для такой рыбы. Сейчас попробую достать ее. То есть 3 дюйма. Взял жадно, но это никак не ощутимо. Сейчас, пока поклевки совсем прекратились, я хотел бы рассказать, каким образом прошла наша рыбалка до этого момента. Мы ее еще не заканчиваем, но то, что произошло сегодня, об этом стоит рассказать. Мы выехали рано-рано утром.
Попробовали половить судака еще по темноте. К сожалению, поклевок не было. И буквально только встало солнышко, нам удалось поймать 2 небольших судачков. Затем было ощущение, что в водоеме все умерло. И сегодняшнюю рыбалку, ну вот, скорее сделала, с одной стороны, самая простая, но с другой стороны, очень хитрая проводка. Когда вы объезжаете места, в которых вы уверены, будь то окунь, будь то судак, то на пятнах, где вы уверены, что есть рыба, следует проводить приманку очень деликатно. Что имеется в виду? Мы забрасываем приманку, как правило, это приманки 2,5-3 дюйма. Это тот размер, который хорош будет для ловли окуня от 150 грамм и размер, на который с удовольствием ловится судак килограмм, 1,5 и 2. В данном случае хорошо себя показали пассивные приманки. Это X-Larva 3-дюймовая и Mic-Mouse 2,5 дюйма. И также неплохо сработал Lobster 2,2 дюйма. Несмотря на то, что приманка имеет активную игру, мы все равно с ней работали как с пассивной. Суть проводки заключается в том, что попав на тот стол, где должна быть рыба, мы очень медленно крутим. Наша приманка вот как бы с камешка на камешек медленно перепрыгивает и останавливаемся. И пассивный хищник, ну, на наш взгляд, вот он сопровождает и во время остановки иногда не выдерживает и подбирает приманку с дна. Поклевки как таковой мы не слышим, но только вы слышите, что там что-то повисло, незамедлительно нужно делать подсечку. Если вы подсечку сделали вовремя, значит рыба у вас на крючке, и судя по той рыбе, которую мы доставали, приманка зачастую была глубоко в пасти. При этом поклевку мы не ощущали. Это говорит о том, что рыба подошла, посмотрела, всосала в себя приманку, и это позволяет ей делать более продолжительная пауза. Поэтому вот мы как бы протянули, подождали ну хотя бы 2-3 секунды и протянули дальше. И все это делается не отрывая приманки от дна. Мы сегодня использовали двойной крючок, но более качественно это можно делать благодаря офсетному крючку, потому что двойник в подобных местах ну, не всегда хорошо проходит, ну и быстро тупится. Когда рыба вот совсем в игноре, обязательно использование флюорокарбонового поводка. Если мы ловим окуня, не следует его ставить тоньше, чем 0,26. Если мы ловим судака, я не советовал бы ставить его тоньше, чем 0,37. То, что касается приманок, на мой взгляд, самые универсальные цвета, если мы говорим о приманках Фанатик, это 2-й цвет, 4-й и 8-й цвет. Пожалуй, эти 3 цвета, ну вот, они являются лидерами у большинства рыболовов, а когда рыба пассивна, мы ловим ну, только на те цвета, в которых мы уверены. Приманки можно использовать и активные в том числе. Самое важное здесь проводка, чтобы проводка была как для пассивной приманки. Если у вас вот рыбалка сложилась так, как у нас сегодня, мы вышли половить активную рыбу, получить массу поклевок, но вот что-то пошло не так, так бывает гораздо чаще, к сожалению, тогда вот можно переходить на уверенные места, на подобную проводку, и я уверен, что если вы это не использовали, у вас это будет самое главное оружие в арсенале. Вот таких горбачей можно ловить днем в черте города и кайфовать.
На сегодняшней рыбалке мы ставили 3 задачи. Первая задача была поздравить друга. Гордей, еще раз с днем рождения тебя. Вторая задача была протестировать новую приманку. У нее был сегодня дебют. Ничего на нее не поймал. Была одна поклевка, но не поймал. Рыба была пассивна. Третья цель была половить рыбу джигом. Сегодня я рассказал, что делать, когда рыба не активна, какие применять приемы, когда рыба пассивна. Думаю, мои советы вам пригодятся. Кому понравится, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делайте репосты. С вами был Юрий Петрош и Сергей Антонов. Рыбалка с Юрием Петрашем.